Добро пожаловать на наш YouTube канал Hard Rest Info. В данном видео я вам расскажу, как изменять громкость на наушниках Sonos AC. Для этого возьмемте данные наушники, и на данных наушниках есть такая кнопка. Когда мы будем тянуть вверх, наш звук будет увеличиться. Когда мы будем тянуть его вниз, наш звук будет уменьшаться. И на этом все. Большое спасибо за просмотр данного видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш YouTube канал. И до новых встреч.